Привет всем! Хочу рассказать вам, как мы сделали кострище, очаг своими руками с сыном. Он мне в этом успешно помогал, вы увидите дальше. Для начала у нас была залита площадка из бетона, примерно 1,5 на 2 метра. И вот пришло время поставить кострище. Референс мне понравился в интернете. Вот он, тот самый референс, который мне понравился. Для этого мы расчистили площадку, уложили первый круг по диаметру, который подходил нам, я не замеряла. И потом в шахматном порядке начали укладывать следующий ряд друг на друга. И так повторяли, пока не достигли нужной высоты. Здесь вот уже видно, что 4 ряда нам достаточно было по высоте. И следующий этап — это уже формировать заднюю спинку кострища.